Друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. С вами Михалыч. Кто меня не знает, я печник, блогер, изобретатель, разработчик двойного зуба. И расскажу вам, какие причины, почему этот камин дымит, что здесь неправильно сделали. И, конечно же, расскажу, как правильно сделать, чтобы камин не дымил. На примере вот этого видосика. Это мне, значит, прислал Иван из города Армавира. Иван начинающий печник, но он быстро очень учится. Каменщик с большим опытом работы. Мы с ним встречались в Краснодаре на экспо Югбилд. Он специально приезжал, чтобы со мной встретиться. В общем, Иван будет этот камин реконструировать и присылал мне, чтобы я посмотрел, что здесь неправильно сделано. В общем, давайте с самого начала посмотрим. Камин сделан, в общем, облицован вот таким речным камнем. Это сейчас очень модно, в таком, как этностиль, что ли, или урбанистический какой-то, или, не знаю, хай-тек стиль. В общем, стильный камин. Что там говорить, крючочек такой здесь не детский, сюда можно, даже не представляю, кого можно за одно место сюда подвесить. Значит, смотрите, внутри сделан зуб. Кто не знает, для чего делается зуб, объясняю, да, сразу, друзья, всем, кто смотрит впервые, не в курсе, не в теме, не в делах, зуб делается для того, чтобы ускорить поток дымовых газов. Это не зеркало, это не дымовой порог для того, чтобы холодный воздух сюда ударялся и уходил обратно вверх. Это чисто для того, чтобы ускорить поток. Ускоритель. Есть, сделали. Я не хочу ни с кем спорить, там, передоказывать что-то. Это вот я просто рассказываю то, что уже проверено десятилетиями и доказано не только мной. Вот есть и Росин, есть и Рамфорд, которые уже объясняли, для чего этот зуб сделан. Тот человек, который говорит, что это зеркало, этот человек ошибается. Тот человек, который говорит, что это дымовой порог, что сюда холодный воздух через трубу поступает, разворачивается и улетает в трубу, это тоже неправда. В этой ситуации камин будет дымить. Это уже все проверено, друзья. Это ускоритель. Смотрим здесь. Сразу объясняю. Да, вы сейчас будете искать, где же дырка, да, труба где. Вы ее никогда вот так вот не увидите, эту трубу. Сейчас я вам покажу, где она. Вот она где, друзья. Вон дырка. Оп. Вот это вот труба, друзья. Вы уже поняли, что здесь вот эти все ступеньки, я вообще даже не представляю, кто это все делал. Но чаще всего люди думают, что труба высосет все косяки, все можно делать как хочешь, трубу подлиннее сделаем и все высосет. Сразу скажу, как правильно надо было делать. Во-первых, никаких вот таких стенок, потолков не должно быть, а труба должна была вот здесь вот быть. Большой проем. По сечению портала где-то здесь дымоход должен быть 27 на 27 сантиметров. А не вот там дырка куда-то. Типа, знаете, дым сейчас поднимется и будет искать, куда ж мне теперь дальше идти. Вот выход, все увидел. Друзья, так косячат в надежде на то, что труба тянет. Что здесь типа создается тяга, и дым он будет туда вытягиваться. Вот если бы там тяга была, то так бы оно и было. Но тяги в дымоходах не существует. Это тоже такой миф, в который все с радостью верят. И совершают вот такие косяки. В общем, сейчас оператор покажет нам, как труба вышла из здания. Вот она как вышла, друзья. Вот такая вот кладочка здесь кирпичная. Подпорочку даже сделали, кирпичик же, чтобы не выкладывать с самого низа, да, тумбу целую, а вот подпорочки сделали. И потом еще и трубу из железа сюда воткнули. То есть, смотрите, там первый, да, угол 90 градусов.
Здесь еще второй угол 90 градусов. То есть все максимальные нарушения, которые возможно было сделать, сделали в этом камине. Еще и дымоход маленького сечения опустили. Ну, это, конечно, что аплодисменты, да, за такое вот количество нарушений. Ой, господи. В общем, вы поняли, если бы труба была с тягой, да, она бы, конечно, бы засасывала весь дым из каминной топки и высасывала бы наверх. Но, к сожалению, тяги там не существует, друзья. Тяга будет там, если поставить дымосос на самый верх. Тогда будет этот дымосос создавать эту самую тягу. В общем, смотрите, что я тут нарисовал. Да, вот так мангал. Вот здесь костер горит, да, и вот дым поднимается вверх. Так, давайте здесь я вот так трубу сразу нарисую. И поменяем цвет на дым. Ну, дым какой у нас. Ну, давайте вот такой вот возьмем дым и карандашик. Дым вот так поднимается. Вот где труба, он поднимается, прямо в трубу заходит. Вот здесь вот он бац об эту стенку, получил направление, пошел по этой стенке. Раз, опять стенка выровнялась вертикально, он получил вертикальное направление. Понимаете теперь, как работает? Ударился, поменял направление, пошел. Если вы сделали, ну вот это вот, допустим, возьмем, да, вот, горизонтальный потолок такой, и вот здесь вот так у вас труба пошла. А вот здесь горит костер, и вот так вот дым. Раз, пошел. Он просто вот здесь, друзья, собираться будет. Он не будет знать, что вот здесь дырка есть. Вот здесь, который дым, да, он туда попадет. А вот этот, он туда, он вот здесь накучкуется, вот так насобирается. Что-то туда пойдет, а остальная вся масса пойдет в портал. Поэтому вот так вот нельзя делать. Надо вот так вот делать. Вот. Тогда дым, бац, ударился, получил вектор направления и пошел дымоход. Не рассчитывайте вы на эту мифическую тягу в трубе. Ее там нету. Иначе бы оно все высасывало, друзья. И вот этот бы дым высасывало. В общем, все, короткая лекция такая. Вот вы увидели рабочую модель камина, топки, мангала. Друзья, я вам рассказал, что неправильно здесь сделано и как надо исправить. То есть дымоход должен быть над камином. И вы поняли, дымосборник должен быть, углы атаки. И все будет четко работать. Ну, конечно же, если сюда не будет задувать сквозняк. Про это тоже уже в следующем ролике расскажу. Все, друзья, спасибо за просмотр. Ставим лайки. Кому нужны проекты, обращаемся ко мне. Всем желаю здоровья, успехов. Пока.